написал в агенте, мы пообщались пару дней, и потом он перестал писать. И где-то через месяц приехала моя подружка, веселая, с Таиланда, и от меня написала ему. Вот так началось наше общение. Потом мы договорились встретиться. Встретились, я встретил, она ходила еще на танцы тогда. Получается, встретил я ее с танцев, проводил до дома. Ну и все, и так, в принципе, и познакомились. Из 3,5 лет, что мы встречаемся, 1,5 года я его откуда-нибудь жду. То со срочной службы, то с командировок военных. Предложил я ей потом встречаться. Начали мы встречаться, гуляли, было это дело зимой. Катки, санки, горки. И тут невзначай я предложил. Сначала она сказала, типа, это рано, давай подумаем. Ну ладно, хорошо, оставили этот момент, подумали. Потом пришло другое время года, лето, меня забрали в армию. Сбежал в увольнение. Мы сидели дома у меня, и он сказал, что вот если бы сюрприз был бы готов, я бы сделала тебе сейчас предложение. Я сказала, что мне сюрпризы не нужны, вся жизнь будет впереди. Поехал, купил ей кольцо, пришел домой, она об этом даже не знала. Купил цветов, зашел такой красивый, весь с кольцами, с цветами. Сделал ей предложение. Через год мы вот решили пожениться, подали заявление. Предлагаю тебе свою любовь и верность. Я предлагаю тебе свою любовь и верность.
планы на будущее. Ну, семья. Возможно, переедем куда-нибудь. Будем стремиться добиваться.